canzoni con Pietro. Apostolic Church.
here in this holy city, on the day of Pentecost, the inner strength of our unity in diversity was revealed. We rejoice that our God-given uniqueness as people, with diverse cultures, languages, customs, and histories, does not mask the common faith that unites. The Orthodox Church is both local and ecumenical, and our visible unity and fraternity is essential. If our unity is not clear to the world, we shall be unable to be an effective sign to the world of hope in the face of despair and seemingly intractable problems. Time and again, history shows us that the Orthodox Church, when united in spirit and will, as well as in faith, has the power to solve many of our human problems and show to all the path of life and life. Rejoice with Jerusalem and be glad for her, all you who love her. As we remind ourselves of the words of the prophet Isaiah, we recall that the Patriarchate of Jerusalem maintains the physical, cultural, religious, and ethnic demography of the old city. More especially, we know that the Patriarchate guarantees the Christian character of Jerusalem and the Christian presence here and throughout the Middle East. This is not an exaggeration. In this way, we embody the words of the prophet as we rejoice in Jerusalem and love them. Pilgrimage is of the utmost importance and is another way of expressing our love for Jerusalem. Your own pilgrimage, your gratitude, is an example to the faithful. On the one hand, pilgrims have a unique encounter here with the presence of God in the holy places, and they learn the truth of our life here. And on the other hand, the visits of pilgrims greatly encourage us who live here, for pilgrimage is an undeniable proof that the world, as we reflect on your pilgrimage, and as you remember the place of Jerusalem, we remind ourselves that the Eucharist is at the heart of our common life. The Eucharist makes the Church, and the power of the Church is the divine, holy, and life-giving mysteries of Christ. As churches, our structures and administration are important. It is true. But nothing in our life should obscure the centrality of the common charge. The divine liturgy is the greatest treasure that our Lord left to the Church, and all our life points towards the Eucharist and flows out of it in ageless obedience to our Lord Jesus Christ. We welcome you in gratitude to this holy city, where our Lord gave us the Eucharist, the divine assurance of our eternal and indestructible destiny, and we pray with you that our Lord will remember us all in his kingdom always, now and forever, and to the ages of ages. We wish you the blessings of the Holy Tomb, of your primational pilgrimage to the Holy Land, and to assure you of our fraternal love and prayers in Christ. Please allow us to present you.
those to achieve and help and the hope, the light of Jerusalem in your heart and in the hearts of the Russian people. So to remember us all the time. Palestinians, right? And this is specially made for your fund. Thank you very much. You can just use like that. Gracias.
έχει εμβλία. Общественности, ваше превосходительство, господин министр, дорогие братья и сестры, дамы и господа. Я бы хотел еще сердечно поблагодарить вас, ваше блаженство, за то гостеприимство, с которым вы встретили нашу делегацию и которым вы нас дружили во время пребывания в Святом Граде Иерусалима. Эти дни мы имели возможность прикоснуться к святыне Иерусалима, вместе с вами помолиться и о многом поговорить от сердца к сердцу. Соприкосновение с жизнью Иерусалимского патриархата, общение с вашим блаженством еще более нас утвердило в мысли о том, какую большую важность имеет Иерусалимский патриархат для всего православного мира. Вы являетесь не только хранителями святых мест. Вы осуществляете большую пасторскую работу со своей постоянной пастой и с тысячами и тысячами паломников, которые прибывают в Святую Землю. Эта работа требует огромной мудрости, дипломатического такта и доброго пасторского сердца. Как важно, что сегодня вместе с вами здесь, в этом зале, представители других христианских конфессий, которые постоянно присутствуют в Иерусалиме. В течение минувших дней я имел возможность и с вами, и с представителями и руководителями государства Израиля беседовать о важности христианского присутствия в Святой Земле. По многим причинам это присутствие является совершенно необходимым. Во-первых, потому что христианские святые места не могут превращаться в музеи. Они должны жить своей жизнью. А это предполагает наличие живой христианской общины. Потому что паломники, которые приезжают сюда, они в том числе участвуют и в духовной жизни, в литургической жизни христиан, находящихся в Святом Граде. И подлинная природа Святой Земли, как место пребывания трех религий, достаточным образом может быть выявлена только тогда, когда каждая из религиозных общин здесь будут присутствовать в соответствии с историей своих границ. Я хотел бы от всего сердца пожелать вам, ваше блаженство, сил, крепости и помощи Божьей в осуществлении вашей высокой миссии.
Я благодарю за внимание к моему визиту со стороны властей государства Израиля, со стороны общественности и, конечно, со стороны братских христианских конфессий. Сегодня я имел возможность посетить Равинат и иметь общение с двумя главными раввинами Израиля. Считаю, что эта встреча была очень важной для развития межрелигиозного диалога, в том числе и направленного на достижение мира и справедливости на Святой Земле. Я хотел бы также, Ваше Святейшество, Ваше Блаженство, выразить Вам и преподнести Вам видимые знаки своей любви и признательности. إليكم ملخصا مختصرا بالكلمة التي ألقاها خلطة أرياف موسكو وسفر روسيا كيرين بمناسبة زيارته التاريخية للقدس وللأراضي Allowed that I can take pictures, I send it to the Archbishop Barista shop. It's allowed.
всегда Русской Православной Церкви Иерусалимского Патриархата 7 колоколов, которые мы изготовили в России для храма Ильи Пророка в городе Хай. Мы хотели привезти эти колокола вместе с собой, но, к сожалению, по техническим причинам этого сделать было невозможно, потому что самолет не способен перевезти эти колокола. Поэтому мы вам вручаем сейчас сертификат, удостоверение, и в самое ближайшее время заботимся, чтобы эти колокола были в Святой Земле. لقد أعلن رضا الكريم الآن أنه يقدم هدية من الكنيسة الأرثوذكسية الروسية إلى كنيسة مارياس في حيفا، وهي عبارة عن أجراس جديدة مصنوعة في روسيا تقدم تقدمة لكنيسة ماريو حنا المعمدان. وقدم رفضه شهادة حول هذه الهدية وهذه التقدمة. Возможности вручить вашим достопочтенным соработникам и собратьям подарок. Митрополит Исихий Капитолиадский. Митрополит Назарецкий Кириак. Митрополит Тимофей Востровский. Архиепископ Гераский Теофан. Митрополит Дорофей Авилонский. Авилон Дорофеш. Авилон Доротеус. Архиепископ Иорданский Феофилак. Архиепископ Константинский Аристарх. Архиепископ Севастийский Феодосий. Архиепископ Фаворский Мефодий. Архиепископ
Дмитрий, секретарь Синода. Архимандрит Стефан, представитель Иерусалимской православной церкви в Москве. Архимандрит Иустин. Архимандрит Иероним. Архимандрит Лавтий. Архимандрит Стефан. Архимандрит Галактион. Архимандрит Евсевий. Отец Евсевий, благословение. Архимандрит Исидор, хранитель дома Господа. Please, no.